Приветствую всех на своем канале. С вами Дмитрий. Хотелось вам сказать о том, что будет в этой части, в заключительной части видео про нашу вылазку на озеро. Я, конечно, говорил уже все в обращении перед первой частью, но дабы освежить в памяти, хотел сказать еще. В этой части продолжится наш, так сказать, походный быт, наши занятия на месте, обустройство и прочее. Опять я нахожусь в этом лесу. Специально после тренировки пришел сюда, дабы записать это обращение. Дома, что ли, сидеть? Чуть за бред вообще дома сидеть, да еще и выходной. Смешно ведь, ребята. Надо гулять, тренить, в леса ходить, там, не знаю, спортом заниматься, там, еще чем-нибудь полезным. Короче, дома сидеть не надо. Хоть иногда выходить, но полезно. Что-то там изменилось, надо будет потом сходить. Там что-то вояки крутятся вот постоянно. Я не знаю, что они там делают. Как не приду, я что-то не могу найти, что же они там творят, эти вояки. Непонятно. Ну, значит, во второй части будет походный быт, будет обустройство дальше лагеря, костер, еда, похлебка наша. Еще там немного побродим, посидим, пофоткаем. Да и домой отправимся уже. В принципе-то и все. Также хотелось бы сказать, что... Извиняюсь. Также хотелось бы сказать, что на этой неделе планируется выход долгожданной второй части Afterlife, над которой мы работали около... Ну, примерно, уже работаем 2 недели над ней. Вот еще неделя и ожидается выход. То уже заждались, я знаю. Надеюсь, аудитория прибавится. Надеюсь, будет в будущем у нас больше подписчиков, просмотров. Хочу, чтобы у нас много людей знало, смотрело нас. Все зависит от нас, как говорится. Ну и от вас, потому что репосты, рассказывайте друзьям и прочее, чтобы нас больше людей смотрело. Мы стараемся, ребята. Вот такой красивый лесочек осенний. Осень вообще топовое время года. Даже больше, чем лето уже нравится. Ну что ж, опять затягиваю я свое обращение. Поэтому ждем следующий проект, следующих видео. Выход Afterlife. Ждем еще походы, да, в дальнейшем, залазы, Warcraft. Также сейчас активно тренируюсь я. Так что планируется видео по паркуру, по акробатике. Ну, вы понимаете, о чем я. На чем, так сказать, канал развивался. Поэтому всем удачи. До встречи, смотрим видос. Диман, что за фигня-то? Господа, у нас пошло дело, походу. Тихо. Давай, бересты. Стой. Давай. Пошла. Пошла вода по трубам, господа. Надеюсь, все получится. Все четко будет, Диман. Кора вот какая-то есть. Не, Диман, может не стоит? Стоит, она... Ща, давай веточек наложим, а потом уж корой. Огниво. Спички забыли, блин, огниво вот есть. Огниво всегда с собой берем, потому что... Как-то сегодня поторопились и спички не взяли. Думали, все, короче, нахрен. Не будет костра. Костер мы и без огнива, в принципе, можем развести-то. Ну да. Но это долг, конечно, но все же. Огниво интереснее, когда... Да, ну еще развели же, ничего. Неплохо. Тебе надо костер поддерживать. Сейчас вот здесь сделаем с тобой сошки для котла. Повесим супчик. А вот только есть нам не из чего, Диман. Нечего. Не из чего. Я хотел взять. А у меня вон у котелка крышки. А, ну ладно, тогда я просто из котелка поем, а тебе налью, ладно? Сейчас, погоди. Не надо, Диман, не кидай пока. От первого лица, в общем, сидим. Снимаем, видите? Выживаем в лесу, ребят. Вон какой вид, Диман. Вообще красиво.
да. Дима, надо мелких что-нибудь накидать. Мелко вот нашел. Что у нас костерочек Да. подзавял немножко. О. Топ. Поднавалил. Поднавалил дымку. Когда ехали, было капец как жарко, сейчас вроде более-менее Да. так Оптимальная температура. оптимально, говорит. Опа! Довольно-таки эпично сейчас будет все это делать тут. На разведение костра огнем где-то потратили, наверное, минут 3. Даже не ожидал, что так быстро у нас получится. Спички, Ну, потому конечно. что надо просто нормальным ножом. В тот раз у нас не получилось, потому что мы тупым ножом это делали. Сейчас бы спички забудет из 16, да, Дима? Извините за тупые шутки, но мы без них не можем, потому что мы тружевальщики. На охотника даже вон наткнулись по дороге. Никогда... Сегодня какой-то путь вообще. Танки какие-то, охотники, блин. Вообще, блин, трэш какой-то творится. Но мне это нравится. Да. Не, все-таки рад, потому что костерок развели огнивом, элитно. Давай напополам сломаем. Опа. Пополам, как говорится. Сейчас будет и 16. Как супчик пополам разделили, так и палку. Из котелков есть будем, как элиты, блин. Можно в кружку налить, пить суп. У меня кружка большая. У меня термокружка, ты помнишь, моя такая большая Да. тоже. О, блин, элитный, конечно. Намутили здравый. Еще все это на коре, можно его перенести при желании. Так берешь, Диман, за ручку. Да, ну ладно, не надо, Хераки. а то сейчас еще упадет нахрен. И чё? И будет не эпично. Не, Диман. Такой мы костерок замутили. Сразу извиняюсь за тряску. Березка, которая... Пока у меня нету, уже, как я говорил, стабилизации. Но Диман, ты пока поставь в сторону какую-нибудь камеру. в скором времени мы это исправим с вами. Не буду пока разглашать все тайны. Годится. Ну все же. Разобрали рюкзачки. Вилка великая. Сегодня мы не особо много брали, потому что Мы ненадолго. мы ненадолго, и нас тут только двое. Так, вот это самый элитный, ради чего стоит ехать в поход. О, тема. Картошечка. Картошечка, пюрешка. Чё, Диман, ты замутил свою сошку? О? Сделал? Мгм. Да? Ох, элитный. Надо рюкзачки повесить, Диман. Топ. Я даже уже вижу, да. Что, Диман, с костром? Диман, ну-ка поднавали кабатку. Сделали топовые сошки для ножа, как в Battlefield 4. Ножа? Ну и в общем сейчас будем котел вешать уже. Так вот живем. Топово. Встань вот сюда. Вот. Встань вот так вот. И смотри на меня. Так вот, отлично. Так вот, господа. Топ. Ну что, Диман, все? Сейчас котел вешаем. Да, давно не Ребятки, пенечки принесли. Котелок висит с похлебкой. Сейчас пойдем еще стол принесем, да? Вообще сейчас был вообще трэш момент. видел. Принесем. Орали, короче, очень сильно, потому что вода стала выкипать. Я был один, не понял, куда смеяться. Диман там пенек в воду уронил, короче, вообще трэш. В общем, пусть варится, мы пойдем сейчас за пеньком еще одним. Давай, ну да, давай. За импровизированным столом. Че, пойдем? Такая жизнь у нас, походу, да, Диман? Нет, Диман, давай вот на. У нас вон пункт подзарядки. Все эпично, костер. Обсуждаем следующие части Автолайф, в котором мы работаем. Короче, процесс открывания вкуснейшей фасоли.
полностью не надо делать, полностью не Ну надо. ладно. Оставь там немножко. Давай-ка. О, паста. Да, Диман, это просто вот кулин. Супчик сейчас сделаем, будем. Диман, это не будем в костер кидать. Давай. Потом, в конце есть только. Да ладно, бросай, похер. Диман, ты картошку хочешь нормально жрать? Нет. Потом Канцерогенную. выбросим, Диман. Фу, ребятки, врем как скотины просто. 4 порции на двоих. Да, вообще топ. Вообще нормальненько. О. А вон там нора какая-то, вон она там. Там, наверное, какой-нибудь медведь живет. Хлебушек. Вообще хлебушек белый, конечно. Сайка. Сдобная. Вообще нормальненько тогда ходит. С фасолькой. Да, фасоль это, конечно, вообще изящество. Скоро в лес переезжать будем жить, да, Дима? Мгм. В автонору. Самое то. Мгм. Ну-ка. Слышал? Да, что-то было. Какие-то возгласы. В общем, там кто-то стреляет из ружей, короче, все плохо. С костерчик уже такой, уже вечереет, темнеет уже. Поедем обратно в темноту. Все плохо, болото. Я решил сахарку подбавить. Вот такой чаечек, тут все топ. Сидеть, попивать чаечек, когда все сидят дома и играют в ком бесценно. Сказал человек, который закрыл 5 из 7 мификов уже. Короче, я нашел новый способ. Ой, блин. Заколебали уже стрелять там. Может, Диман тоже уже стреляем, господин. Пошли. Господа, в общем, все. Костер уже у нас тлеет. Там ничего не видно, я знаю. Водица, деревья. Оставили какому-нибудь путнику фасольку с хлебушком. Мало ли кто тут появится. Так, Диман, ну-ка светани ко мне. Что у нас тут? Надо сейчас сделать тут удобство. Так, пауэр, да? Ты хочешь какую-то систему сделать, что ли? Да, намочить тут. Нифига себе ты, Диман, что придумал? Это ты хочешь так... Да. А, чтобы фонарь у тебя не разряжался, Ну да? да. Топовый вообще. Так, сейчас. Нормальный аппарат придумал. Так, сейчас, короче. Хоп. Диман, достань ко мне его. Так. О, Чё, топово? Погнали. сейчас поедем. Фонаря просто нет пока еще хорошего. Поэтому приходится так выкручиваться. В общем, костерок мы так оставим, не будем его там Да. обоссывать. Ну, решили, и рогатины вон у нас остались, и наша палочка. Если кто из вас вдруг сюда придет, то вот наша палочка. Как она называется? Поперечная. Ну что, пора ехать. Фасолька, хлебушек, кто-нибудь скушает, наверное, какой-нибудь кабанчик придется есть. Ну, сейчас я буду выключаться, пусть снимать бессмысленно, наверное. Что-то будет интересное, сниму. Да, мы чуть велики, кстати, пацаны, не забыли. Что-то пешком решили идти. Что, поехали? Погнали. Путь. Господа, мы уже на трассу выехали. Все очень так печально, на самом деле. Устали. Дичь вообще, Я он там запутался в кто-то этих едет. проводах. Тё, Диман, как живой? Нормально. В проводах, конечно, запутался. Так, все, понял. Где? Тяжко ехать что-то почему-то, хотя расстояние очень небольшое. На велик. Но- Мы раньше все пешком ходили. Я на метр сотку 15 херачил с всё. Лехой в спутник, а здесь А вот что-то прям машина тяжко едет нам стало. навстречу, ребят. Я водиться сейчас хлебну. Будешь, Диман? Конечно. Ну что, господа, вот мы с Диманом, мы добрались до гаража уже. Капец, мы выжили. Выжили, Диман, да? Мы немножко так, ну, подупоролись, так сказать, пока ехали. Да, вот так вот, в общем, доехали, вон лесопеды все убитые. Вон там вон живут, короче, Не, вообще чётенько так фляжку повесил. там хоть крабы живут, короче. О. Это у нас в мешках трупы лежат. Чё, Диман, давай покушаем водицу. Ну что, ребятки, вот такой вот у нас походик выдался. Надеюсь, топовый, и вам понравится.
До следующих видосов. Ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока. А это Диман плюется. На, Диман. Диман, скажи что-нибудь подписчикам. Что сказать, Диман? Я не знаю, что сказать. Ходить в поход почаще. Все будет четко.